Всем привет, ребят, некогда до времени, потому что сейчас надо, короче, сейчас, это реклама пройдет, надо быстро сделать ремонт, потому что через час приедет уже этот наш зомби. Так, а я только дверь поставил. Так, быстро берем все эти блоки, все берем, все, даже несмотря на картины берем. Так, ну, в принципе, можно так оставить. Так. Второй верстак возьмем. Раз, два и раз. Так, начинаем. Кстати, зарплату он уже мне дал. Так, что нам надо сделать? Для начала уберем всю паутину. Гадкая паутина. Быстро. Надо быстро все сделать. Ну, где-то... И, кстати, это все будет идти по майнкрафтовскому времени. И пойдет он... Он пойдет сейчас получить. Нет, получается, у нас осталось... Я не знаю, собрал я или нет, это не важно. У нас 5 минут есть. Так. По майнкрафтовскому времени, потому что... Так, вставляем блоки. Ох, как это неудобно. Неужели освещение он сам делает? Странно. Ладно. Сейчас не до вашего. Так, надо это заделать. Быстро. В темпе вальса. Надо это сделать. Ну так стекло потратили. В темпе вальса. Надо быстро. Оп. Так. В принципе, предметы декора. Так. И в принципе, слушайте-ка. Неплохо получается. Так. Неплохо получается. Так. В принципе, ребята. Интернет. Нам реклама отнимает время. Быстро. Он уже скоро должен приехать. Так. Чё? Один блок? Блин. Что делать-то? Так, картины. Да, картины. Он просил не такую. Вот. И тут еще другую, кое-какую. Во. И что-то еще было для декора. Нет. Все, он сказал, что где его походу уже должно быть. Все хорошо, чтобы все предметы... Мишка. Так, что-то я не заметил. Так. Сюда и в принципе так. Давайте выкинем это. Чтобы меня не было. Тащим этот сундук. Так. Что алмазный меч может. Алмазный, точнее, помочь себе оставить. Но я такой шанс не упущу. И алмазики. Все, уходим. Так. Хотя... Последний сделаем ему стрижочек. Овечка. Так, надо овечку поймать. Овечка, стой! Я тебе ее... Ну кокосы! Какой-то! В принципе, и так пойдет. Делаем ему здесь
Он сказал, чтобы все было хорошо. Всем удачи, ребята. Собственно, всем... Блин, зомби идет. Некогда объясняться. Ребята, подписывайтесь на канал. Кстати, вот такой вот у нас домик получился там. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Все, пока.